Новая дорога для сельской местности– это цивилизованный образ жизни, новые перспективы, стимул для развития инфраструктуры и положительной динамики социально-экономического показателя. 14 ноября 2023 года в Байкаловском районе состоялось историческое событие. Жители деревень Шаламы, Соколовой, Сапегины собрались вместе с почетными гостями на торжественном открытии главной дорожной артерии, соединяющей перечисленные населенные пункты в единое целое на протяжении 7 километров. Для деревенских жителей появление асфальта, свежей разметки, остановочных комплексов и площадок в местах посадки и высадки, современного оснащения, безопасных тротуаров, информационных указателей – это долгожданная мечта. Как удивительно преобразилось лицо деревень-сестер после полной реконструкции дорожного полотна. С улиц исчезла грязь. У людей появился блеск в глазах и оптимизм в отношении будущего своих родных деревень. Почетное право разрезать красную ленту и открыть движение на улице представилось первому заместителю губернатора Свердловской области Шмыкову Алексею Викторовичу, заместителю управляющего администрацией Восточного управленческого округа Свердловской области Мальгиновой Ларисе Альбертовне, главе Байкаловского муниципального района Дорожкину Алексею Геннадьевичу, главе Байкаловского сельского поселения Лыжину Дмитрию Владимировичу и первому заместителю генерального директора акционерного общества «Мелиострой» Чащину Сергею Алексеевичу. Уважаемых гостей, по русской традиции благодарные жители встретили с караваем, а работники Центрального дома культуры провели церемонию открытия и подарили присутствующим музыкальные номера и поздравления. Состоявшийся проект – это финансовое вложение в размере 308 миллионов рублей в участок, протяженностью более 7 километров. Это кропотливая и добросовестная работа большой команды единомышленников, административного корпуса и подрядчика-специалистов акционерного общества «Мелиострой» на протяжении 3 лет. Все это сделано для обеспечения комфортных условий жизни 278 жителей 3 населенных пунктов. В своих приветственных обращениях почетные гости отмечали важность данного события. Председатель сельскохозяйственного производственного кооператива «Шаламовский» Шахиянов Ринат Расинович от лица всех своих сотрудников и от себя лично передал благодарность за новую дорогу, которая колоссально облегчает работу. Завершилось торжественное мероприятие ответным словом жителей и церемонией награждения. Хорошая дорога в населенном пункте – это и здоровье его жителей, комфортность проживания и передвижения – это безопасность. Это мощный импульс для обустройства малой родины, его сохранения и дальнейшего развития. Без сомнения, эта дорога будет приносить радость и удобство во всем.